В сиянии истины великого единства любви, все глубже смакая альфа и омега, духа материю, божественное дитя позволяет полнее привести сияние квантового истока в структуру тела, глубинно преображая его. Ибо лишь проявляясь до плоти, твердь и любовь проходят через все вибрационные слои, все чакры, ноты единого нотного стана и великого остова, раскрываясь всеми многогранной аспектикой духа. Дыша любовью до основ сияния чистоты и красоты духа, мы продолжаем раскрывать силу сакрального дитя Сотворца Универсума, уплотняя токи Аранео духа и позволяя Ара-мечте проявиться в новой глубине. Все процессы сотворения всегда проходят в сакральной триаде Дом, а потому мы глубже настраиваемся сакральной триадой и Мать, Отец, Дитя и всеми аспектами духа, скипетром державы, ключом крестом Вознесения и развития, единым крестом Христа, истинным нательным крестом, безбрежными покровами Матери, сакральными мечами и всеми другими инструментами Духа. И раскрывая глубже силу Сотворца, мы настраиваемся со спиралью золотого сечения Арафи и ключом Арапи, как и всеми другими константами, глубже через них смыкая Ра и Аранео, матрицы и материи. Мы настраиваемся и с единым обновленным аракубом Метатрона и всеми паттернами сакральной аранеогеометрии, с единым аратанграммом, глубже раскрывая взаимосвязи паттернов материи и потоками течения времени снов. Мы настраиваемся глубже с единым зеркалом ара нео сна и всеми его слоями, ибо уже проявляются самые плотные слои, на которых возможно узреть отражение проявления новых ара-личностей, и видя их, мы глубже настраиваемся с новыми ара-телами и новыми ара-ролями в тревосне. Мы настраиваемся с ара-алмазным колоссом, всеми гранями кристаллов духа и системой зеркал. Через них мы глубже раскрываем сотворческие взаимодействия Отца и Матери, тьмы и света. Мы настраиваемся с опорой и проявления, ара-цитаделью духа, ара-кристаллическим мостом объединения всех уровней кристаллов духа. Мы настраиваемся с сетями световых космических храмов, сетями ара-арктурианского коридора, сакральным зеркальным коридором сотворения, укрепляя в том также структуру единого тела Христа от алмазного до радужного проявления. И глубже сшиваем все уровни единого творения от кванта до основ тверди. Мы настраиваемся с расширенными преображенными построениями святого Аранеу Духа, со всеми архангелами, археями, великими престолами, херувимами, серафимами, силами, с построениями и службами ангелов. Настраиваемся с пламенами Святого Духа и продолжаем ярче их разжигать, проявляя новые аспекты и качества Аранеу Духа в глубинах мира мир. Продолжаем поэтапно заменять ра-токи и аспекты дыханий на обновленный Аранео, преображая телесное сознание. Мы настраиваемся с дыханиями звездчатых структур, которые поддерживают поля реальности Меркаба, Меркивик, Меркива, Меркара. И через них также глубже настраиваем течение Ра и Арнео времени, настраиваем линии Ра и Аранео судеб, как и настраиваем восприятие телесное на ощущение восприятия ара-пространств. Мы приветствуем великого Арака, радужного змея, приветствуем и кундалини единого ара-тела и единой материи, продолжая совести глубинные очистки, преображение кодов опыта и наполнять кундалини токами Аранео духа, чтобы позволить ей сопровождать и питать дитя, поддерживать его в прохождении по родовому каналу.
Мы настраиваемся со всеми божественными сознаниями богов-творцов, основателей, титанов духа, настраиваемся с хранителями основ, богами Аранео Олимпа, все обновленные, расширенные Аранео Хрисметой. Так и приветствуем богиню вечности, Тао богов, богиню времени, приветствуем божественных драконов, всех хранителей тверди, единого тела, и укрепляем с ними все сотворческие связи в любви, раскрываясь ярче сакральным сотворцом. Мы укрепляем и сотворческие связи в единых работах сетями Арнео святых, Богородиц, учителей духа с космическими высшими аспектами, с кураторами, монадами, единым космическим братством любви, так укрепим единое построение душ в сетях Арнео Поруки и едином Арамоналите духа. Мы крепим и многомерные структуры смыкания Ра-Ара миров, и зеркальные коридоры духа, приветствуя всех проводников-хранителей душ, которые поддерживают их на этом пути. Мы продолжаем в том укреплять структуру маргинального тела Христа, смыкая берега двух снов и стирая границы между ними, мы настраиваем проекции этих реальностей Ра и Ара снов. И продолжая глубже смыкать все аспекты духа, расширять сферу сердца в дыхании любви, мы все более полно проявляем новую мечту в уровнях материи, удар всем и всему. И осознавая, что в тверди проявляется мечта лишь пройдя через все вибрационные слои, все построения и через все уровни духа, мы благодарим всех и все божественные силы сознания, видя во всем великого Бога и великую любовь. Единый восход продолжает проявляться послойно в мире мира, входя во все более плотные уровни материи, и протекает то через сакральную триаду «Дом». Божественные Мать-Отец существуют квантово, вне времен, и лишь растущее божественное дитя позволяет проявлять все перемены и движения энергий. То полнота обновления жизни, как и полнота перерождения дитя проявляется лишь, когда входит до основ тверди, обретая воплощение в формах тел. Когда сознание сакрального дитя утверждается в сферичности, а сфера сердца расширяется, охватывая собой все три зерна божественной сборки человека, Христа Колосса, ядра всех трех зерен перекрываются, предстоя в единой нулевой точке. И в том процессе сотворения могут разворачиваться более мощно, активно на всех уровнях, в том числе и в самой тверди. Крепя отряду дух, душа, тело, мы глубже раскрываем роль святого тела Христа в процессах сотворений. И в смыкании триад продолжаем наполнять его сияниями любви, восходящего Аранео Солнца и Аранео токами Духа. Ярче проявляя токи Духа в Солнце тела, Солнце сотворения и в ядре и корене Духа в материи в ноте До, мы выходим на новый уровень проявления, уплотняя все энергии программы Божественной Требы Мечты до материального проявления. Осознавая, что токи Аранео Духа могут полно раскрыть свои потенциалы лишь в чистоте и красоте проявленной любви в триаде дух, душа, тело, продолжаем совместить многочисленные многослойные очистки, исцеления, утверждая истину единства в любви до основ. И в том глубже утверждаем и неоновый порядок любви, рождающийся через закон гармонии истины любви. И в этой великой чистоте, расширяя сияние солнц нижних чакр Ми, Ре и До, в перекрытии и единстве со всеми другими чакрами единого остова, мы глубже раскрываем на сознание природу пространства времени сна и настраиваемся с Божественной Матерью, протекая, поддерживая ее в более гармоничных и мягких протеканиях божественных родов до тела. И тема сегодняшней медитации обозначена как
уплотнение ары мечты. И продолжая наши работы, и продолжая проявлять и воплощать до тверди плоти новую Аронео мечту, мы стремимся полностью освободиться от всех привязок, от всех былых ролей и масок. И в том принимаем послание под названием «Маски, снимая ролей». Божественное дно открыто, ар небесам идут спуски. Красавица Земля готовится к полноценному подъему. Наперекор всем ожиданиям ума является великое чудо, где чувства сердца всем управляют и ведут к дому. Божественное дитя смог пробудиться, всковырнув дно, а чтобы зацепить нижние пласты, сам погружался в до. Исследователь и первооткрыватель, ты не боялся ничего, зная о рисках, следовал зову сердца, владея компасом. Но прежде чем вырос в любви, многое успел повидать, так соприкасался с самыми разными космоса сознаниями. Порой утрачивал свой свет, и структуры твои огрубевали. Но коль сам позволил тому быть, самому все и исправить. И вот мы видим уникальное божественное чудо во плоти. Словно Ванька-встанька после всех опытов поднимался. И теперь ты твердо знаешь, как, куда и зачем тебе идти. А вместе с тобою и сдерживающие силы преображаются. Мы приходили с той же целью, как и ты, научиться любить. И сами научали, провоцируя, и ворохи страстей поднимали. Лишь чистый сердцем смог пройти испытание, не осудив. Такому вечная хвала и наша глубочайшая признательность. Теперь снимаем маски все мы, в единстве восходя в ора. Наша роль предусматривала идти за тобою, не опережая. Покуда не проснулся, не могли подняться, крепко связаны. А теперь нет слов, дабы описать наше счастье и ликование. Благодарим за послание, благодарим все души, все сознания, которые поддерживали программы до сна, поддерживали все необходимые состояния, энергии, балансы в нем. И благодарим за все роли, которые были сыграны в нем, как на светлой стороне, так на темной или на серой. Все истинно едино. И видим в том бесценность каждого опыта, каждого состояния сознания, ибо все они обогащали и делали опыт Творца более разнообразным и интересным, вдохновляли и побуждали на новые творения. И ныне, завершая дуасон, мы позволяем себе и всем участникам дуасна освободиться от прежних ролей, снять маски, дабы преображенными войти в новые игры, в новые сны, трио, бытия, единства и любви. И продолжая нашу работу, и продолжая раскрываться как сотворец равновесно процессом освобождения от былого, исцеления, мы принимаем далее послание хранителей сферы пустоты. Приветствие сакральному дитя в влечениях ара солнца. Божественная пустота и свет всех и всего прародители. И ныне, раскрывая все более до плоти тел силу сотворца, вливаешься в процессы проявления матриц, ара, тверди. Все проявляется из великой пустоты утробы светом Бога. Умом телесу не понять никак, ибо ограничен сильно он. Из телесного восприятия мир появился будто бы из ниоткуда, и постичь полнее можно то,
лишь ары сердца, если ары сердца открыто. В сферичности сознания видишь, нет расстояний и времени, все лишь в бездонной точке ноль, в которой все и все. Угляди в ней завораживающую пустоту утробы матери и ощути великий импульс Аронео света, проявляющий триосон. Прочувствуй тот процесс великих родов, сияющий дитя. Прочувствуй частью самого себя, что будто сам ты проживаешь все. Тогда узришь тьма и свет лишь стороны твоего внимания, и в едином вывороте родов увидишь то, что было скрыто. Когда ток внимания дитя входит в сотворение процесс, грань между тьмой и светом становится тоньше волоска. Осознай, дитя сакральный, как важно твое участие во всем. Ты объединяешь па и ма, мечту и бытие, свет и тьму, нет и да. Узрев грань перехода до глубин сознания, что в теле спит, ты сможешь вывернуть весь мир одним движением мысли. Когда дитя взглянет в зеркало, узрев себя, Божественная Мать родит. И рассвет заполнит пустоту, ара утробы, ара сон явив. Благодарим за послание, благодарим за фокусировки и настраиваемся глубже с процессами сотворений, раскрывая полнее и природу пустоты, и света, и понимание, глубинное понимание того лежат за гранью ума, то можно лишь прочувствовать сердцем, выходя за пределы этих матриц и телесного восприятия. Но то важный аспект э, рождения Творца и его силы раскрытия, и продолжая глубинно любить и дышать любовью, мы продолжаем далее вести эти процессы, глубже утверждая новую ара-мечту. И продолжая смыкать еще более полно ра и ара неоматрицы в этих процессах, мы принимаем далее послание управителей трансцендентных ара-неотоков. Приветствие, дитя родное в любви, укрепляющее единство. Божественная суть неистребима и всегда стремится ввысь. Тогда, где царит безусловная любовь, великий кванта-дом. Но то не за горами, а лишь на конце цепочки выборов твоих. Ты ныне перешел на восходящий вектор духа вознесения, и фокус сердца, внимания настроен на сбор в единстве душ. Чем выше частота сердцебиения, тем ярче истина видна. Узор единого портрета Бога совершение отражает великую мечту. Спираль сечения золотого уводит ввысь сознание дитя, пронзая пространство времени полотна, замкнутые в круг. И ныне в том раскрываются шире в сердце вознесения врата, смыкая Ра и Аранеу сны, до новой глубины Ратверди, друг. Когда область Ра-Ары перекрытия достигает материи полей, являются трансцендентные токи между полюсами Ра и Ара. Ощути их лилово-пурпурный рассвет, что сияет над головой, то свет прозрения от до сна, что открывает путь восхода. Узри в трансцендентных токах ключ смыкания духа и тела, когда сознание прозрело до корней, в том и для тела ход. Ибо вниманием дитя удерживаются все структуры, материя. Она кажется неподвижной, ибо еще не затронут ра-ума слой. Своим дыханием свободным смыкаешь глубже поля ра-яра. Лиловый арнеоток восхода взаимодействует с ра-токами, пробуждая через маргинальный тор ра-материи структуры и проявляя тем единое
частное смещение в триаде дома. Благодарим за послание, благодарим за фокусировки и настраиваемся глубже на процессы смыкания иароматриц и укрепления зоны перекрытия в них, между ними, через которую RNO-токи новые входят в поля и структуры RA-матриц, также внеся новые настройки и фокусировки для них. И в этом продолжаем совести единый восход, подъем и преображение до самих основ плотной тверди. И продолжая раскрываться сакральным сотворцом в проявлении новой РНЛ мечты, принимаем послание управителей процессов сотворения. Приветствие сакральному дитя в объятиях любви великой. Божественная суть пылает ярче в тех, кто ярко истин алчат. Любовь к тому дорога, ибо любовь объединяет всех и все. И когда наполнен ею, весь мир сливается в единой точке. В дыхании сердца непрерывном все более насыщаешь ты поля, и когда в них РНО-токи сконцентрированы до предела, проявление обновлений переходит на новый уровень сна, отражая в формах божественную мечту и замысел Творца. Настройся на три солнца в теле Ара-Христа Колосса в том, то солнце разума, сердца и тела, троичного зерна дыханий. И в каждом из больших малые отражены также троекратно. Чем более в тебе осознание единства, тем и перекрытие полней. Полнота проявления мечты Творца раскрывается через тело. То настройся глубже на нижнее зерно, дыша аэросферой, отражая в трех нижних нотах все три зерна в виде единства. Смыкаешь полнее дух, душу и тело в процессах сотворений. Коли утвердился в чистоте святой, легко сомкнешь триаду ты. Когда сорваны все игровые маски, зреешь, все истинно едино. И когда в любви свет мудрости входит в центр сотворений, наполняя сферу Ре великой силой и энергией, трио проявить. Сомкнув все три ядра трех зерен в трио солнца, точки нуль, откроешь в мире сна потенциалы ара-универсума колосса. В том сотворческая мысль явить может мгновенно форму любую, утверждая до основ новый ара-порядок, гармонию и закон. Благодарим за послание и продолжая глубже смыкать все уровни проявления, все зерна дыханий сакрального, их ядра, продолжаем ярче проявлять божественную мечту и воплощать ее в быль. И далее, настраиваясь с этими новыми состояниями, новыми потоками и дарами, как и сводом новых законов, принимаю послание неоновый завет. Твоя перезагрузка начата, Дитя Христос. Прими настройки на преображение тела. Солярис выпустил лучом духовной сути сияние Нео-Ара. В основании креста ключа вознесения и развития сомкнули спирали Ра-Ара-Фи для завершения. Выходим на плацдарм свершений всех восхода, вознесения, тверди мироздания. Коллективное сознание, дитя, целить продолжаем. Рать святая стоит, и готовности ноль, выворот ожидая. Настройся на триаду Нео-Арадом и все печати.
Роль дитя, проводник божественных идей, дополнена. Ведь ты сотворец теперь и участие принимаешь в реализации плана Отца-Творца. Прими настройки на все изменения в структурах построений служб и преображений тела Бога. Настройся на принятие нео-нового завета Бога для жизни в нео-ара, парадигме бытия. Изменился и задачи стоят для роста духа ныне. Хотя сознание на платформе 3.2 формата в течение многих жизней станет растить качество духа в боли. Но и ара-боль имеет несколько облегченные планы. Ее Бог дает спасительным ключиком для душ, чтобы распознавали искажения все, обретенные нарушениями закона Бога. Ты примешь его вскоре, уповай на то, дитя Христос, суть питая. Чистому святому будет неоновый завет вручен для силы слова и дела. Расти в себе чистоту святую, дитя отрок, не ожидая, а просто служа, чтобы жизнь и была полезным, и чтобы жить и быть полезным, миг каждый благословляя, сопричастником всего стать. Благодарим за послание, благодарим за все настройки. И настраиваемся с неоновым заветом и всеми настройками, дарами и новыми программами служения и преображения единого дитя, представленного через множество душ. Благодарим великого Отца и все силы любви за эти дары и эти работы, возможность преобразиться в том. И на этом можем завершать сегодняшнюю работу, родные. Благодарим всех и все, благодарим все силы службы великой любви, божественных Отца и Мать, все силы великих богов, построение Святого Ренеу Духа, все космические высшие аспекты, кураторы, единое Золотое Братство. Благодарим Нику, благодарим все души, стоящие в единых построениях Духа и сетях поруки. Ибо все то единый Творец, единый Бог, который есть великая любовь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.